Кто сказал, что петухи не перелетные птицы? Мои петухи точно перелетные, потому что они приехали вас радовать, прилетели из Европы. И посмотрите, я их уже показывала вам как-то. Вы с ними немножко знакомы. А как вам вот такие экспонаты? Оп! Сравните. Вот таких еще не было никогда. Просто от слова совсем. Это не петухи, это просто гиганты. Гиганты есть мысли, а есть гиганты пернатых. Вот эти птахи именно к ним и относятся. Видите, моя рука и более точные размеры. Я вам их покажу попозже в фотографиях. Смотрите ниже.